예, 시작하면 되나요? 네. 네, 우리 기도하고 시작하겠습니다. Начнем с молитвы. 하나님, 오늘도 새 생명, 새 생활을 통해서 복음에 대해서 더 깊이 알고 은혜 받는 시간 되게 하여 주옵소서. Бог сделал так, чтобы через новую жизнедеятельность мы еще глубже поняли благую весть, могли укорениться в благой вести. 시작하는 시간부터 마치는 시간까지 하나님께서 함께 하시며 인도하여 주시옵소서. От начала до конца, Господь, пребывай вместе с нами, даруй нам водительство. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 예, 어, 어제부터 오늘, 내일 이렇게 새 생명, 새 생활을 주제로 말씀 나누고 있습니다. Начиная со вчерашнего дня, сегодня и еще завтра мы будем проходить с вами новую жизнь. 자, 이 시간 다섯 번째 시간으로 제목은 영적인 문제를 바로 알자입니다. Сейчас будет пятая лекция. Тема пятой лекции — «Правильно познаем духовные проблемы». 자, 영적인 문제를 바로 안다는 것은 우리의 대적을 바로 알고 승리하는 것입니다. Правильное познание духовных проблем — это означает правильное познание нашего противника и победа над этим противником. 전쟁할 때 적을 이기려면 적을 제대로 알아야 됩니다. Когда ведется война, нужно знать своего врага, и тогда можно будет победить его. 우리의 대적이 누구이며 어떠한 존재인지를 알아야 영적 싸움에서 승리할 수 있는 것입니다. Поэтому только тогда, когда мы будем знать, кто является нашим противником, каким созданием является наш противник, тогда мы сможем победить в духовной борьбе. 자, 그럼 첫 번째로 우리의 대적자는 누구일까요? Первое. Кто такой наш противник? 우리의 대적은 사탄과 또 그의 졸개인 귀신들입니다. Наш противник — это сатана и его прислуга — это бесы. 사탄과 마귀는 같은 존재인데 이름이 두 가지인 겁니다. А сатана, бесы — это одно и то же, но есть два названия, два имени. 하나님을 대적할 때는 대적자라는 이름의 사탄이고요. А когда противостоит Богу, это сатана. 하나님과 인간을 이간질시키고 또 인간과 인간을 이간질시킬 때는 이간질쟁이라는 뜻의 마귀인 것입니다. И также есть дьявол, который разделяет человека с Богом или людей с людьми. 요한복음 8장 44절에 보면 너희는 너희 아비 마귀에게서 났다 그랬어요. А Дана 8:44 говорится: «Ваш отец — дьявол». 예수님을 믿기 전에는 마귀가 우리의 아비였습니다. До того, как мы поверили в Иисуса, дьявол был нашим отцом. 그러나 예수님을 믿은 후로 마귀는 우리의 대적이 되었습니다. А после того, как мы поверили в Иисуса Христа, дьявол стал нашим противником. 그래서 베드로전서 5장 8절에 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 삼킬 자를 찾는다 그런 것입니다. 1 Петра 5:8 говорится: «Противник ваш ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить». 하나님이 처음부터 사탄이라는 존재를 창조한 것이 아닙니다. А с самого начала такое создание сатана не существовало. Бог не сотворял такого существа. 사탄은 원래 하나님이 천사장으로 지으신 존재입니다. Изначально сатана был архангелом. 그러나 사탄은 교만함으로써 하나님께 도전했고 타락해서 쫓겨난 존재인 것입니다. И вот этот архангел из-за своего высокомерия противостал против Бога, поэтому был изгнан. 요한계시록 12장 9절에 이런 말씀이 있어요. Откровение 12:9 говорится: 큰 용이 내쫓기니 옛뱀 곧 마귀라고도 하고 사탄이라고도 하며
온 천하를 꾀하는 자라. 그가 땅으로 내쫓기니 그의 사자들도 그와 함께 내쫓기니라. И низвержен был великий дракон, древний змей, называемый дьяволом и сатаною, обольщающий всю вселенную, низвержен на землю, и ангел его низвержены с ним. 이렇게 쫓겨난 마귀는 세상에서 인간을 망하게 합니다. А дьявол, который был изгнан на земле, ведет к погибели всех людей. 그래서 마귀의 목적은 인간을 망하게 하고 지옥으로 끌고 가는 것입니다. А цель дьявола заключается в том, что он ведет всех людей к погибели в ад. 예수님은 마귀에 대해서 도적이라고 하면서 요한복음 10장 10절에 이렇게 말씀하셨습니다. А Иисус сказал, что дьявол– это вор, от Иоанна 10:10. 도적이 오는 것은 도적질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이다. А вор приходит для того, чтобы убить, украсть и погубить. 왜 마귀의 목적이 인간을 멸망시키는 것일까요? А как вы думаете, почему целью дьявола является погибель человека? 마태복음 25장 41절에 보면 마귀는 앞으로 예비된 영원한 불에 들어갈 자라 그랬어요. А Матфея 25:41 говорится, что есть место, куда пойдет дьявол. 마귀는 예비된 영원한 불인 지옥으로 갈 존재입니다. Это вечный огонь, который подготовлен для дьявола. 언제 그들이 지옥 가냐면 주님이 재림하시고 지구가 종말할 때 그때 지옥 갑니다. Когда дьявол пойдет в ад, когда Иисус придет второй раз, когда настанет конец света. 주님이 언제 재림하시냐면 정확한 날짜는 모르지만 모든 민족에게 복음이 증거된 이후에 재림하신다고 하셨어요. А когда Господь придет второй раз, точную дату никто не знает, но говорится о том, что когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли, тогда настанет конец. 그래서 마귀는 모든 민족에게 복음이 증거되는 세계 복음화를 가장 두려워합니다. И поэтому дьявол больше всего боится того момента, когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли, то есть когда совершится всемирная евангелизация. 왜냐하면 그때가 마귀가 지옥으로 떨어지는 시간표이기 때문입니다. Почему? Потому что тогда настанет расписание, когда дьявол будет брошен в вечный ад. 그래서 마귀는 인간이 구원받지 못하도록 멸망시키려는 게 마귀의 목적이고요. И поэтому цель дьявола заключается в том, чтобы люди не получили спасения. 그래서 마귀는 전도와 선교를 가장 무서워합니다. И поэтому дьявол больше всего боится проповедования и миссионерства. 저와 여러분은 전도자로서 마귀가 좋아하는 자가 되지 말고 마귀가 무서워하는 자가 되시기 바랍니다. Мы с вами являемся благовестниками, и поэтому нам не надо быть такими людьми, которых любит дьявол, но надо быть такими людьми, которых боится дьявол. 자, 그러면 두 번째로 마귀와 싸워 이기려면 어떻게 해야 될까요? А второе, как победить в борьбе с дьяволом? 우리의 대적 마귀와의 싸움에서 승리하려면 세 가지를 미션으로 붙잡아야 됩니다. Для того, чтобы победить нашего противника, дьявола, в борьбе, необходимо взяться за 3 миссии. 자, 첫 번째로 그리스도의 승리를 믿어야 됩니다. Первое, надо верить в победу Христа. 그리스도께서 마귀의 권세를 박살내셨음을 믿을 때 마귀와의 싸움에서 승리하게 됩니다. Когда мы будем верить в то, что Христос уже победил, мы тогда сможем победить в борьбе с дьяволом. 하나님은 창세기 3장 15절에 이렇게 약속하셨어요. Бытие 3:15– это Божье обещание. 여자의 후손이 오셔서 뱀의 머리를 상하게 하리라. Семя жены поразит сатану в голову. 그 약속대로 여자의 후손 되신 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가에서 죽으시고 부활하심으로 마귀의 머리를 깨뜨리셨습니다.
По этому обещанию Иисус, который является семенем жены, пришел на эту землю, был распят, умер и воскрес на кресте и победил. 요한일서 3장 8절에 보면 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. 1 Иоанна 3:8. Для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. 히브리서 2장 14절에는 예수께서 죽으심은 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하심이라. К Евреям 2:14 говорится, чтобы смертью разрушить державу смерти, которой обладает дьявол. 자, 마귀와의 싸움에서 승리하는 두 번째는 뭐냐면 그리스도의 권능을 사용해야 됩니다. Для того, чтобы победить в борьбе с дьяволом, второе, что нужно сделать, это использовать власть Христа. 승리하신 그리스도께서 우리에게 사탄을 이기는 그리스도의 권능을 주셨습니다. Э, Для, для того, чтобы победить дьявола, нам дана власть а, Иисуса, чтобы побеждать. 그리스도의 권능을 사용할 때 마귀와의 싸움에서 승리하게 됩니다. Поэтому, когда мы будем использовать эту власть, тогда мы сможем победить дьявола в борьбе. 예수님께서 누가복음 10장 19절에 이렇게 말씀하셨어요. Иисус сказал от Луки 10:19. 내가 너희에게 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권능을 주었으니 너희를 해칠 자가 결코 없으리라. «Мессия, даю вам власть наступать на змей скорпионов и на всю силу вражию, и ничто не повредит вам». 부활하신 예수님은 마가복음 16장 17절에 너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아낼 거라고 말씀하셨습니다. От Марка 16:17 воскресший Иисус сказал, что «даю вам власть изгонять бесов моим именем». 그러므로 승리하신 예수 그리스도 이름의 권세를 사용할 때 마귀의 권세는 결박되고 떠나갈 것입니다. Поэтому, когда мы будем использовать власть имени Иисуса, который победил, тогда дьявол будет сокрушаться и отступать от нас. 자, 마귀와의 싸움에서 승리하는 세 번째가 뭐냐면 전도자의 삶을 살아가는 것입니다. Для того, чтобы победить в борьбе с дьяволом, третье, нам необходимо жить жизнью благовестника. 전도는 마귀의 권세를 깨트리는 비밀입니다. Проповедование– это тайна, чтобы сокрушить власть дьявола. 조금 전에도 말했듯이 마귀는 영혼 구원, 또 전도 선교, 세계 복음화를 가장 두려워합니다. До этого мы уже говорили о том, что дьявол, сатана, больше всего боится спасения человеческих душ, проповедования и миссионерства, и всемирную евангелизацию. 그래서 여러분이 복음을 증거해야 되는데라고 생각만 해도 마귀는 긴장합니다. И поэтому, как только вы начинаете думать о проповедовании, дьявол начинает напрягаться. 우리가 복음 증거에 대해서 기도만 해도 마귀는 발악합니다. А когда мы начинаем молиться за свидетельство благой вести, тогда дьявол начинает бесноваться. 그리고 우리가 기도하던 자에게 복음을 증거할 때 마귀는 떠나갑니다. А когда мы начинаем в молитве возвещать благую весть, тогда дьявол отступает. 그러므로 우리 삶의 전부가 복음 전파가 되는 이런 전도자의 삶을 살아갈 때 마귀와의 싸움에서 승리하게 될 것입니다. И поэтому, когда мы будем посвящать всю свою жизнь благовествованию, тогда мы будем побеждать в борьбе с дьяволом. 이처럼 그리스도께서 마귀의 권세를 깨뜨리셨음을 믿고 그리스도 이름의 권세를 사용하며 전도자의 삶을 살아가는 여러분 되시기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы верили в победу Христа, чтобы вы использовали власть Христа, чтобы вы жили жизнью благовестников. 자, 그리고 세 번째로 이 영적 싸움 승리를 한 번이 아니라 지속하는 비밀이 있습니다. И третье, есть тайна, как жить с такой победой всегда, не один раз, а чтобы такая победа была постоянной. 우리의 삶 속에서 영적인 힘을 얻을 때 마귀와의 싸움에서 지속적으로 승리하게 됩니다.
Когда мы обретаем духовную силу, тогда мы постоянно побеждаем в борьбе с дьяволом. 자, 마태복음 12장 28절, 29절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 12, 28, 29. 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. Говорится, что если же я изгоняю духов, то вас постигло небесное царство. 하나님의 성령으로 충만하면 귀신의 세력이 떠나갑니다. А когда вы переполнитесь Святым Духом, тогда бесы будут отступать от вас. 그리고 하나님의 나라가 우리에게 임하게 되는 것입니다. И Царство Божие будет сходить на нас. 그래서 우리는 영적 싸움 승리하려면 날마다 성령 충만을 놓고 기도하며 응답받아야 됩니다. Поэтому, чтобы побеждать каждый день в духовной борьбе с дьяволом, нам необходимо обретать духовную силу, необходимо молиться. 에베소서 6장 10절에서 20절 말씀은 마귀와의 싸움에서 승리하는 전신 갑주에 대한 말씀입니다. К Ефесянам 6, 10, 11 говорится о том, что нужно облечься в Божье всеоружие, чтобы побеждать в духовной борьбе с дьяволом. 그런데 이런 영적 싸움의 시작은 에베소서 6장 10절이에요. А об начале духовной борьбы говорится в послании к Ефесянам 6:10. 주 안에서와 그 힘의 능력으로 강건하여져라. Говорится, что укрепляйтесь в Господе. 여러분이 하나님의 능력으로 강건해지면 단계를 쓰는 마귀를 대적하고 승리하게 될 것입니다. А когда вы будете укрепляться Господом и могуществом силы Его, тогда вы непременно одержите победу. 그래서 영적 싸움 승리하는 비밀은 하나님이 주시는 영적인 힘을 얻는 것입니다. И поэтому как вы можете победить в духовной борьбе, в чем заключается тайна? Вы должны обрести духовную силу от Бога. 베드로전서 5장 7절에서 9절에 보면 너희 염려를 다 주께 맡겨라 그랬어요. 1 Петра 5, 7, 9 говорится, возложите все свои заботы на Господа. 염려하는 생각에 빠져 있는 것은 마귀에게 속는 틈이 됩니다. Потому что когда вы беспокоитесь о чем-то, когда у вас есть такие заботы, то вы даете место дьяволу. 그러나 우리의 염려의 생각을 기도로 바꾸는 것은 마귀를 대적하는 길이 됩니다. Но когда вы превратите все свои заботы в молитву, тогда вы сможете противостать дьяволу. 그리고 우리는 하나님이 주신 말씀을 붙잡아야 됩니다. Нам нужно взяться за слово от Бога. 말씀은 우는 사자같이 속이는 마귀를 이기는 길이에요. А слово– это путь победы над дьяволом, который ходит как рыкающий лев, ища кого поглотить. 그리고 말씀은 우리의 믿음을 굳건하게 하는 비밀입니다. А слово– это также тайна, которая укрепляет нашу веру. 그러므로 말씀과 기도로 영적인 힘을 얻는 것이 마귀를 대적하는 비밀인 것입니다. И поэтому, когда мы через слово и молитву обретаем духовную силу, тогда мы противостоим дьяволу. В этом заключается тайна. 예전에 어떤 권사님이 저한테 얘기를 했습니다. А раньше одна старшая деканиса сказала мне, 사탄이 자꾸 자기를 생각으로 자꾸 속여서 사단결박 기도를 계속했는데도 사단이 안 꺾이고 머리만 아픕니다. она сказала, что сатана постоянно искушал ее через ее мысли, и она молилась за то, чтобы сокрушать сатану, но ничего не получалось, и только головная боль была. 왜 예수 이름으로 권세 기도했는데도 왜 흑암이 안 꺾입니까? 라고 말했어요. И задала мне вопрос, почему даже молясь, используя власть Иисуса Христа, сатана не сокрушался. 그래서 이렇게 얘기했습니다. Что я ответил? 만약 내가 지금 되게 더러운 상태면 파리가 막 와서 나한테 가까이 할 것이다. Ну, я сказала, например, если бы сейчас я был бы таким грязным, неаккуратным, тогда мухи бы прилетали ко мне. 파리를 내쫓으면 파리는 도망가는 것 같지만 또 계속 올 것이다.
И когда вот находишься в таком состоянии, пытаешься от себя отпугнуть этих мух, они улетают, но опять возвращаются. 파리가 문제가 아니고 내가 문제인 걸 알고 더러운 내가 깨끗하게 씻으면 파리 보고 오라 그래도 안 온다. И поэтому нужно понимать, что не муха– это проблема, а это я проблема. Поэтому я должен помыться. И когда я буду чистым, аккуратным, тогда даже если я буду звать к себе муху, она не придет ко мне. 마찬가지로 영적 상태가 황폐하고 지금 불신앙과 시험 가운데 있으면서 사단결 받기도 해도 사단은 계속 공격하는 거다. И то же самое касается духовного состояния. Если вы находитесь в опустошенном состоянии, если вы проявляете неверие, если вы искушаетесь, то даже если вы будете молиться и сокрушать сатану, он не сокрушится, но будет, наоборот, еще больше атаковать вас. 그래서 권사님이 영적인 힘을 회복하면 사단 보고 오라 그래도 안 오고 도망갈 것이다. И я сказала этой старшей диаконисе, что если вы восстановите духовную силу, то даже если вы будете специально приглашать сатану, он не придет к вам, но будет убегать от вас. 하나님의 성령으로 힘 얻으면 귀신이 쫓겨나가고 하나님 나라가 임한다는 것입니다. И сказал ей, что когда вы будете обретать духовную силу, тогда бесы, сатана будет отступать от вас, и тогда Божье Царство на вас будет сходить. 왜 흑암 세력이 꺾이지 않습니까? 라는 생각이 든다면 성령 충만 얻는 여러분 되시기 바랍니다. И поэтому, если вдруг у вас появляются мысли, почему тьма не сокрушается, почему сатана не отступает, тогда желаю, чтобы вы молились в такой момент за переполнение Святым Духом. 염려를 다 주님께 맡기는 기도하며 하나님 주시는 말씀을 붙잡을 때 하나님은 여러분에게 성령 충만 주실 겁니다. Поэтому, когда вы возложите все свои заботы на Господа, когда будете молиться за переполнение Святым Духом, тогда непременно вы сможете победить. 그리고 마귀의 권세는 떠나가게 될 것입니다. И тогда сила, власть дьявола отступит от вас. 이렇게 우리의 대적 마귀를 알고 마귀와의 싸움에서 승리하는 우리 전도자 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы знали, кто является вашим противником, и чтобы вы одерживали победу в духовной борьбе с дьяволом. 예, 기도하고 첫 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и завершим первую лекцию. 하나님 아버지 우리를 구원하시고 예수 이름으로 승리할 수 있는 권세 주심에 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что Ты даровал нам спасение, за то, что именем власти Иисуса Христа помогаешь нам одерживать победу. 말씀과 기도로 영적인 힘을 회복하게 하시며 영적 싸움 승리하는 우리 모두 되게 하여 주시옵소서. Помоги нам через молитву и слово восстановить духовную силу и побеждать в духовной борьбе. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь. 자, 6강 제목은 새로운 갈등에 도전하라. Тема шестой лекции– «Бросьте вызов новым конфликтам». 어, 애굽에서 수백 년간 노예 생활하던 이스라엘 민족이 양의 피를 바르고 애굽에서 해방되었고 홍해 바다를 건넜습니다. Израильский народ, который на протяжении нескольких сотен лет находился в рабстве Египта, вышел из Египта, когда помазал косяки дверей кровью агнца и перешел через Черное море. 그런데 홍해 바다를 건넌 그들 앞에 놓인 곳이 어떤 곳이었냐면 아름다운 가나안 땅이 아니고 아무것도 없는 광야였습니다. И получается, когда они переходили Черное море, тогда перед ними не была какая-то красивая земля Ханаана, но перед ними оказалась пустыня. 애굽의 노예 생활에서는 해방되었으나 지금 이들에게는 가나안 땅을 향한 광야의 여정을 걸어가는 새로운 인생이 되었습니다. Получается, что они освободились из рабства Египта, но пошли в Ханаан и шли по пустыне. Для них оказалась это новая жизнь. 광야, 광야라는 곳은 이렇게 새로운 갈등을 의미합니다.
А что значит пустыня? Это новые конфликты. 애굽에서의 노예 생활에서의 고통은 불신자의 상태로서의 고통이지만 광야의 고통은 구원받은 이후에 찾아오는 갈등을 말합니다. То есть, получается, когда находились в рабстве Египта, находились в состоянии неверующих людей, и поэтому страдали. А пустыня– это уже время новых конфликтов, когда они уже вышли из этого неверия. 그래서 새로운 갈등이란 뭐냐면 예수님을 믿고 구원받은 이후에 찾아오는 갈등으로서 곧 신앙으로 인한 갈등을 의미합니다. Поэтому что такое новые конфликты? Это, значит, конфликты в вере после того, как поверили, когда получили спасение, и когда получили спасение. 여러분도 아마 신앙생활에서 찾아오는 갈등들이 있을 겁니다. В вашей жизни веры также, наверное, бывают какие-то новые конфликты. 자, 그러면 첫 번째로 이 신앙생활로 인한 새로운 갈등은 어떤 것들이 있을까요? Как вы думаете, первое, какие есть новые конфликты, то есть конфликты из-за веры? 많이 있겠지만 세 가지가 있습니다. Конечно, очень много разных конфликтов, но в основном делятся на три пункта. 첫 번째로 가정의 갈등입니다. Первое– это конфликты внутри семьи. 예수님을 믿지 않는 가정에서 내가 예수님을 믿음으로 인해서 가족들에게 핍박을 받게 된 것입니다. Получается, что я рос в неверующей семье, но поверил в Иисуса, и из-за этой веры начались гонения от членов моей семьи. 예수님을 믿지 않았다면 가족이 나를 핍박하지 않았겠지만 예수님을 믿음으로 인해서 갈등을 겪게 된 것입니다. Если бы я не верил в Иисуса, тогда и члены моей семьи не притесняли бы меня и не гнали. Но я поверил в Иисуса, и поэтому начались конфликты с членами семьи. 두 번째로 직장에서의 갈등입니다. А второе– это конфликты на работе. 직장 생활을 하다 보면 성도들이 주일날도 일하러 가야 할 때가 생깁니다. Также, когда мы работаем, бывают такие моменты, когда, будучи верующими людьми, мы должны тоже по воскресеньям выходить на работу. 불신자일 때는 갈등 없이 일하러 갔지만 신자가 된 이후에는 주일날 예배 드리러 가는 고정적인 스케줄이 생겼기 때문에 갈등하게 되는 것입니다. Получается, что когда был неверующим, тогда, когда говорили в воскресенье выходить на работу, без всяких конфликтов шел на работу. А после того, как стал верующим, появилось такое закрепленное, установленное расписание, которое нельзя отменить, и вызывают на работу, и тогда уже появляются конфликты. 그렇다고 직장에서 오라고 하는데 무시하고 안 가는 것도 문제고 또 직장을 우선순위로 두고 교회 예배 안 가는 것도 문제이기 때문에 갈등이 생기는 겁니다. Получается, что на работе вызывают в воскресенье на работу, ты не можешь игнорировать это, потому что появятся проблемы. И также в воскресенье на богослужение, так как ты должен идти на богослужение, но ты не можешь не пойти на богослужение. И поэтому появляются такие конфликты на работе. 자, 세 번째는 인간관계의 갈등입니다. И третье– это конфликты в человеческих отношениях. 예수님 믿기 전에는 불신자 친구들과 친했었는데 예수님 믿은 후에는 그들과 포럼이 되지 않으니까 사이가 멀어지는 것입니다. До веры в Иисуса хорошо проводил время со своими друзьями, а после веры в Иисуса начал отдаляться от них, перестал с ними общаться. 예수님을 믿기 전에는 대화가 잘 통하는 친구들이었는데 예수님을 믿은 이후에는 그들과 계속 부딪히는 경우가 많이 있습니다. Бывает много случаев, когда до веры в Иисуса очень хорошо общался с друзьями, находил общий язык, но после не можешь найти с ними общий язык, общаться, и поэтому, наоборот, появляются какие-то столкновения, разногласия. 저도 대학생 때 군대 가기 전에는 좀 신앙생활을 대충 할 때가 있었는데 그때 친했던 불신자 친구들이 있었습니다.
А также, когда я учился еще, был студентом, еще до того, как я пошел в армию, также были у меня друзья, с которыми мы очень тесно общались. 같이 술 마시고 같이 놀러 다니는 베스트 프렌드들이었습니다. Были самыми лучшими друзьями, вместе гуляли, вместе выпивали. 근데 군대 갔다 와서 복음 확실하게 깨닫고 이제는 전도자로 살게 됐어요. Вел такой поверхностный верующий образ жизни, но после армии я еще глубже вошел в верующую жизнь. 친했던 불신자 친구들에게 복음을 얘기했더니 걔네들은 오히려 저를 막 비난하고 사이가 멀어지고 이렇게 됐습니다. И что произошло? Я пытался передать благую весть самым близким своим друзьям, но они не понимали меня и, наоборот, отдалялись от меня. 자, 이렇게 구원받은 이후에 신앙생활하는 데 있어서 부딪히는 갈등에 대해서 우리는 어떻게 해야 될까요? И поэтому вот в такие моменты, когда мы получаем спасение, когда мы начинаем вести верующий образ жизни, когда появляются такие новые конфликты, как мы должны поступать? 예수님 믿은 지 얼마 안 되는 새신자들은 이런 갈등이 싫어서 그냥 신앙생활을 포기하는 경우도 있습니다. Бывают случаи, когда вот новообращенные из-за таких конфликтов просто уходят из церкви, то есть оставляют верующую жизнь. 그러나 여러분과 관련된 새신자들은 이러한 새로운 갈등에 도전을 해야 됩니다. Потому что не хотят находиться в таких конфликтах. Но мы же должны бросать вызов новым конфликтам. 자, 그럼 크게 두 번째로 이렇게 새로운 갈등에 도전하려면 어떻게 하면 될까요? А второе, что нужно сделать для того, чтобы бросить вызов новым конфликтам? 예수님을 믿음으로 ин해서 오는 갈등에 대해서 여러분들이 세 가지를 붙잡으시기 바랍니다. В конфликтов из-за веры Иисуса я желаю, чтобы вы взялись за следующие 3 пункта. 여러분도 이런 새로운 갈등에 도전하고 또 여러분과 관련된 새신자들에게도 이 세 가지를 알려주시기 바랍니다. Я желаю, чтобы прежде всего вы сами бросили вызов в этих 3 пунктах, и также, чтобы вы могли рассказать об этом всем новообращенным. 자, 첫 번째로 성도의 상태는 성령께서 내주하시는 것임을 알아야 합니다. Мы должны всегда знать о том, что когда мы находимся в таком духовном состоянии, тогда всегда с нами пребывает Святой Дух. 여러분은 마귀에게 속한 자가 아니고 성령이 내주하시는 하나님께 속한 자입니다. Вы не принадлежите дьяволу, вы принадлежите Богу. 그래서 여러분에게 신앙의 갈등이 찾아온 사실을 하나님은 가장 잘 알고 계십니다. Поэтому, когда у вас появляются конфликты из-за веры, Бог хорошо об этом знает. 요한복음 14장 16절에 보혜사 성령께서 우리 안에 영원히 거하신다 그랬어요. А Иоанна 14:16 говорится, что Святой Дух Утешитель пребудет внутри нас вовек. 고린도전서 3장 16절에는 우리는 하나님의 성령이 거하시는 하나님의 성전입니다. 1 Коринфянам 3:16 говорится, что мы Божий храм, в котором пребывает Божий Дух. 고린도전서 2장 12절에는 우리는 세상의 영을 받지 않고 하나님으로부터 온 영을 받은 자입니다. А 1 Коринфянам 2:12 говорится, что мы приняли не духа мира, а духа от Бога. 그러므로 하나님은 여러분과 가장 가까이 함께 하시는데 이런 새로운 갈등을 하나님이 허락하신 거예요. А Бог пребывает к вам ближе всех, и Бог допускает такие конфликты в вашей жизни. 자, 그럼 하나님이 새로운 갈등을 왜 허락하셨을까요? Тогда почему Бог допускает такие новые конфликты? 여기서 두 번째로 붙잡을 게 на오는 겁니다. И здесь мы можем взяться за второе. 자, 붙잡아야 될 두 번째는 성도의 방법은 성령의 인도를 받는 것입니다. А метод– это водительство Святого Духа.
네. 옛날에는 갈등이 오면 세상적인 방법 등 인본주의를 썼습니다. А раньше, до веры в Иисуса, когда приходили конфликты, мы использовали гуманизм, использовали мирские методы. 이제는 하나님의 자녀이기 때문에 성령의 인도를 받아야 됩니다. А сейчас мы являемся Божьими чадами, поэтому нам нужно получать водительство Святого Духа. 성령의 인도를 받는 것이 새로운 갈등에 도전하는 방법입니다. А когда мы получаем водительство Святого Духа, тогда мы бросаем вызов новым конфликтам. 요한복음 14장 26절에서 27절에 보면 보혜사 성령께서 우리를 가르치시고 생각나게 하신다고 그랬어요. А Иоанна 14, 26, 27 говорится, что Святой Дух, Утешитель, научит нас всему и напомнит нам обо всем. 성령의 인도를 받으면 세상이 줄 수 없는 평안을 얻게 되는 것입니다. Когда мы будем получать водительство Святого Духа, тогда мы обретем мир, который не может нам дать этот мир. 갈라디아 5장 16절에서 18절에는 성령의 인도받으면 육체의 욕심을 이루지 않게 된다 그랬습니다. А к Галатам 5, 16, 18 говорится о том, что когда мы будем получать водительство Святого Духа, мы не будем исполнять а, желания плоти. 성령의 인도를 받으면 율법 아래 있지 않게 된다 그랬습니다. И когда мы будем получать водительство Святого Духа, мы не будем находиться под законом. 자, 그러면 성령의 인도를 어떻게 받을 수 있을까요? А тогда что нужно сделать для того, чтобы получать водительство Святого Духа? 요한복음 15장 7절에 보니까 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 주시리라. От Иоанна 15:7 говорится, что если вы пребудете во мне, и Слово Мое пребудет в вас, то чего не попросите, просите, и я сделаю. 하나님의 말씀이 우리 안에 거하는 것이 바로 성령의 인도를 받는 방법입니다. Поэтому, когда Божье Слово будет внутри нас, вот это есть метод получения водительства Святого Духа. 그래서 갈등이 찾아오면 하나님이 주신 말씀을 붙잡고 기도하시기 바랍니다. Поэтому, когда появляются конфликты, я желаю, чтобы вы молились, взявшись за Божье Слово. 그것이 바로 성령의 인도를 받는 것입니다. Это и есть водительство Святого Духа. 자, 그럼 세 번째로 붙잡을 게 있습니다. И третье, за что мы должны взяться, 가장 먼저 오는 응답은 성령 충만을 받는 것입니다. ответ, который придет в первую очередь, это переполнение Святым Духом. 여러분에게 새로운 갈등이 올 때 성령의 인도받으면 그 갈등이 해결되는 것 이전에 먼저 오는 응답이 있는데 그게 바로 성령 충만 받는 것입니다. Поэтому, когда к вам приходят какие-то конфликты, молитесь за водительство Святого Духа, и тогда до, до разрешения этого конфликта придет к вам ответ. Это переполнение Святым Духом. 스가랴 4장 6절에 보면 우리의 힘으로도 아니고 우리의 능력으로도 아니고 오직 하나님의 영으로 되는 것이라고 그랬습니다. Захария 4:6 говорится, не воинством и не силою, но только Божьим Духом. 요한 3서 1장 2절에는 내 영혼이 잘됨 같이 범사가 잘되고 강건하게 된다 그랬습니다. 3 Иоанна 1:2. Возлюблен, молюсь, чтобы ты здравствовал во всем, как преуспевает душа твоя. 하나님은 갈등부터 해결하시지 않습니다. Бог не решает конфликты в первую очередь. 하나님은 성령 충만부터 주시고 그 이후에 갈등을 해결하십니다. До решения конфликта Бог дает переполнение Святым Духом. 그것이 하나님이 응답하시는 원리입니다. Это принцип, по которому Бог отвечает. 그렇기 때문에 여러분들이 새로운 갈등을 만날 때 나는 지금 성령으로 충만한가 아니면 영적 상태가 안 좋은가 점검해야 됩니다. Поэтому, когда приходят какие-то новые конфликты, проверьте себя. Возможно, вы не переполнены Святым Духом. Возможно, ваше духовное состояние сейчас не очень хорошее.
영적 상태가 안 좋다면 말씀과 기도로 성령 인도받음으로 성령 충만을 회복해야 됩니다. Поэтому, если вы чувствуете, что ваше духовное состояние не очень, то я желаю, чтобы вы получали водительство через Божье Слово и молитву, чтобы переполнялись Святым Духом. 그러면 내가 해결할 수 없는 갈등을 하나님이 해결하실 것입니다. И тогда конфликты, которые вы сами не можете решить, Бог сам непременно решит. 자, 이처럼 새로운 갈등에 도전하도록 세 가지를 기억해야 되는 것입니다. А для того, чтобы бросить вызов новым конфликтам, нужно запомнить три вещи. 첫째로 나의 상태는 성령께서 내주하시는 상태다. Первое, надо запомнить о том, что мое духовное состояние– это такое состояние, в котором пребывает Святой Дух. 두 번째로 나의 방법은 말씀과 기도로 성령인도 받는 것이다. А второе, мой метод– это получать водительство Святого Духа через Слово и молитву. 세 번째로 가장 먼저 오는 응답은 성령으로 충만해지는 것이다. И третье, ответ, который приходит в первую очередь, это переполнение Святым Духом. 그러면 이제 내가 해결할 수 없는 이 갈등을 하나님이 해결하실 겁니다. И тогда конфликты, с которыми я сталкиваюсь, Бог будет сам решать. 이렇게 세 가지로 새로운 갈등에 도전하는 여러분 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы через эти три пункта вы могли бросать вызов новым конфликтам. 자, 그러면 세 번째로 이렇게 새로운 갈등에 도전하면 어떻게 될까요? И третье, когда вы бросите вызов новым конфликтам, что произойдет? 기도는 영적인 과학이라는 사실을 체험하게 될 것입니다. Тогда вы испытаете, что молитва– это духовная наука. 영적이라는 말은 우리 육신의 눈에는 보이지 않는 것입니다. А что значит духовное? Это значит, что вы увидите то, что не можете увидеть физическими глазами. 과학이란 말은 분명한 사실을 의미합니다. А что такое наука? Это конкретная истина. 새로운 갈등에 도전하는 기도할 때 이렇게 눈에 보이지 않지만 일어나는 분명한 세 가지 사실이 있습니다. И поэтому, когда вы будете в молитве бросать вызов новым конфликтам, тогда вы увидите эту духовную науку, вы увидите эти конкретную истину. 자, 첫 번째로 여러분이 기도할 때 성령께서 역사하십니다. Первое, вы увидите, что когда вы молитесь, происходит действие Святого Духа. 요한복음 14장 14절에 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. А Иоанна 14:14 Иисус сказал, 내 이름으로 기도하면 내가 행하리라. если чего попросите во имя Мое, я то сделаю. 요한복음 16장 24절에는 지금까지는 너희가 내 이름으로 구하지 아니하였으나 구하라 그리하면 받으리니 너희 기쁨이 충만하리라. А Иоанна 16:24 до ныне вы ничего не просили, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенной. 자, 이처럼 여러분들의 기도에 성령께서 역사하시고 하나님의 기쁨이 여러분에게 충만하게 될 것입니다. Таким образом, когда вы молитесь, происходит действие Святого Духа, и ваша радость становится совершенной. 자, 둘째로 여러분이 기도할 때 악령의 세력이 결박됩니다. А второе, когда вы молитесь, сокрушаются силы злых духов. 마태복음 12장 28절에 하나님의 성령을 힘입어 귀신이 쫓겨날 것입니다. Матфея 12:28 говорится, что когда вы облекаетесь в Божью силу, тогда бесы сокрушаются. 누가복음 10장 19절에 모든 원수를 제어할 권능을 얻고 여러분의 해칠 자가 결코 없을 것입니다. От Луки 10:19 вам дается власть наступать на змей скорпионов, на всю силу вражью, и ничто не повредит вам. 이렇게 신앙의 갈등에 타협하지 않고 도전하는 기도하는 여러분으로 인해서 흑암의 권세가 무너지는 것입니다.
И поэтому, когда вы будете бросать вызов новым конфликтам, а не вступать в компромисс с новыми конфликтами, тогда вы будете побеждать. 자, 세 번째로 여러분들이 기도할 때 천사가 동원될 것입니다. Тьма будет сокрушаться. И когда вы будете молиться, тогда будет происходить мобилизация ангелов. 요한계시록 8장 3절 4절에 보면 천사가 동원돼서 여러분들의 기도 내용을 하나님께 전달합니다. Откровение 8:4, 8:3-4 говорится, что когда вы молитесь, происходит мобилизация ангелов, и ангел возносит ваши молитвы к Богу на престол. 그리고 시편 103편 20절에서 22절에 천사가 동원돼서 하나님의 응답을 여러분에게 전달할 것입니다. А Псалтырь 102, 20-22 говорится, что когда вы молитесь, происходит мобилизация ангелов, и тогда ангелы Божьи ответы приносят вам. 자, 이렇게 성령이 역사하시고 악령이 결박되고 천사가 동원되는 것은 우리의 육신의 눈에는 안 보이지만 분명히 일어나는 영적인 사실입니다. Действие Святого Духа, сокрушение злых духов, мобилизация ангелов — это все мы не видим своими физическими глазами, но это то, что происходит в реальности. 누구에게 이런 영적인 과학을 체험케 하시냐? А кому Бог дает возможность испытать эту духовную науку? 새로운 갈등에 타협하지 않고 도전하는 자에게 하나님은 이런 역사를 일으키시는 겁니다. Бог производит такое действие в жизни тех людей, которые бросают вызов новым конфликтам, а не вступают с этими конфликтами в компромисс. 그래서 여러분들과 또 여러분과 관련된 새신자들, 새로운 갈등이 찾아올 때 도전하고 응답받는 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Поэтому именем Господа я благословляю, чтобы вы, новообращенные, с которыми вы занимаетесь, когда приходят конфликты, чтобы вы бросали вызов и чтобы вы получали ответы. 예, 기도하고 두 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и закончим вторую лекцию. 하나님을 믿는 데 있어서 찾아오는 갈등이 올 때에 타협하지 않고 도전하게 하여 주옵소서. Бог сделал так, чтобы когда к нам приходят новые конфликты, мы не вступали с ними в компромисс, но чтобы мы бросали вызов. 하나님이 함께 하심을 믿고 하나님의 말씀과 기도로 성령의 인도를 받게 하여 주옵소서. Помоги верить в то, что Ты пребываешь вместе с нами. Помоги нам получать водительство Святого Духа через Слово и молитву. 그래서 성령 충만을 얻고 하나님이 하시는 응답을 체험하는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Помоги нам наполняться Святым Духом и получать ответы от Бога. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь. 일곱 번째 시간 제목은 기도하는 생활입니다. Тема седьмой лекции — «Жизнь в молитве». 이 시간은 기도에 대한 말씀을 붙잡는 시간이 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы сейчас вы взялись за слово о молитве. 자, 첫 번째로 기도는 뭐냐면 하나님과 소통을 하는 것입니다. Первое, что такое молитва? Молитва — это общение с Богом. 살다 보면 염려할 만한 일, 걱정할 만한 일들이 찾아오곤 합니다. В жизни бывает, что мы переживаем, заботимся о чем-то, 그때 만약에 우리가 염려의 생각에 빠져버리는 것은 우리에게 조금도 유익을 주지 못합니다. и вот в такие моменты, если мы будем впадать в мысли о этих заботах, тогда нам ничто не будет приносить пользы. 마태복음 6장 27절에도 너희 중에 누가 염려함으로 그 키를 한 자라도 더할 수 있겠느냐? Матфея 6:27 говорится: «Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на один локоть?» 만약에 염려하고 막 걱정하고 그래가지고 조금이라도 해결될 수 있다면 저도 염려 걱정을 많이 할 것 같습니다.
А если бы, заботясь, проявляя беспокойство, волнение, хотя бы немного что-то решалось, я бы тоже, наверное, постоянно жил в заботах и беспокойствах. 그러나 염려는 조금도 유익을 주지 못하고 오히려 우리의 영적 상태를 황폐하게 하고 정신 건강에도 안 좋은 영향을 미치는 겁니다. Но заботы не приносят нам никакой пользы, но наоборот опустошают наше духовное состояние и приносят нам духовные, душевные, физические проблемы. 그래서 우리는 염려에 빠지면 안 되는 것입니다. И поэтому, когда мы находимся в заботах, в переживаниях, у нас вообще ничего не получается. 그래서 우리는 염려의 생각이 들 때마다 염려의 생각을 기도로 바꿔야 됩니다. И поэтому, когда у нас появляются такие заботы в мыслях, тогда нам все эти заботы, переживания нужно превратить в молитву. 빌립보서 4장 6절 7절에 보니까 아무것도 염려하지 말고 모든 일에 감사하는 기도로 하나님께 아뢰라. К филиппийцам 4, 6, 7 говорится, не заботьтесь ни о чем, но открывайте свои желания перед Богом с благодарением. 그리하면 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이 그리스도 예수 안에서 너희의 마음과 생각을 지키시리라. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. 염려에 빠지면 더욱 안 좋은 생각에 사로잡히지만 염려를 기도로 바꾸면 하나님이 우리의 마음과 생각을 평강으로 바꿔주십니다. Если вы будете впадать в заботы, то вы войдете в еще худшее состояние. Но если вы возложите все свои заботы на Господа, превратите их в молитвы, тогда говорится, что Бог соблюдет сердца ваши и помышления ваши. 종교개혁자 마틴 루터가 이러한 말을 했습니다. Мартин Лютер– это а, тот, кто совершил а, религиозную реформацию, сказал, 새가 내 머리 위로 날아다니는 것은 내가 막을 수 없지만 새가 내 머리에 둥지를 트는 것은 내가 막을 수 있다. Когда птица пролетает над моей головой, я ничего не могу сделать, но я могу предотвратить то, чтобы птица на моей голове свила гнездо. 마찬가지로 염려의 생각이 갑자기 찾아오는 것은 내가 막을 수 없지만 염려의 생각에 빠지는 것은 내가 막을 수 있다. Это говорит о том, что если появляются какие-то заботы в мыслях, мы, конечно, ничего не можем сделать, но чтобы не впасть в эти мысли, в эти заботы, мы, конечно, можем все это предотвратить. 그래서 염려의 생각이 갑자기 들면 그 생각에 빠지지 말고 그거를 멈추고 기도로 바꾸시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы когда приходят какие-то мысли, вот эти заботы, чтобы вы не впадали в них, но чтобы вы все это превратили в молитву. 자, 이렇게 염려의 생각을 기도로 바꾸면 여러분의 그 자리는 염려하는 자리가 아니고 하나님의 은혜 받는 자리로 바뀌게 될 것입니다. И поэтому, когда вы все свои заботы, все эти мысли о заботах превратите в молитву, тогда вы уже не будете находиться на месте беспокойств, но вы будете находиться на месте, на котором Бог будет давать вам благодать. 여기에 대한 말씀이 히브리서 4장 16절입니다. Об этом говорится хорошо в послании к Евреям 4:16. 그러므로 우리는 긍휼하심을 받고 때를 따라 돕는 은혜를 얻기 위하여 은혜의 보좌 앞에 담대히 나아갈 것이니라. Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. 그러기 때문에 염려나 걱정이나 불안함이 찾아올 때 하나님과 소통하는 기도하는 여러분 되시기 바랍니다. Поэтому, когда приходят какие-то заботы, тревоги, переживания, я желаю, чтобы вы пошли в молитву, чтобы начали общение с Богом. 자, 그러면 두 번째로 이렇게 우리가 하나님과 소통하는 기도하면 어떻게 될까요? А что произойдет, когда вы будете общаться с Богом в молитве? 자, 첫 번째로 하나님과 소통하는 기도하면 하나님의 능력을 얻게 됩니다.
Первое, когда вы будете общаться с Богом в молитве, вы обретете Божью силу. 빌립보서 4장 7절에 평강의 하나님이 여러분의 마음을 지켜주시고 또 여러분의 생각도 지켜주실 것입니다. А к Филиппийцам 4:7 говорится, что Бог мира соблюдет ваши сердца и помышления. 자, 두 번째로 하나님과 소통하는 기도하면 영적 싸움에서도 승리하게 됩니다. А второе, когда вы будете общаться с Богом в молитве, вы победите в духовной борьбе. 에베소서 6장 10절, 11절 말씀처럼 하나님과 소통하는 기도하면 하나님 주시는 힘을 얻고 마귀를 이기는 하나님의 전신갑주를 입게 됩니다. К Ефесянам 6, 10, 11 говорится о том, что когда вы будете общаться с Богом в молитве, тогда вы будете обретать силу, и тогда, облегшись в Божье всеоружие, вы победите в духовной борьбе. 자, 셋째로 하나님과 소통하는 기도하면 하나님의 뜻을 이루게 됩니다. А третье, когда вы будете общаться с Богом в молитве, вы будете исполнять Божью волю. 마태복음 6장 10절에 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이 땅에서도 이루어질 것입니다. А Матфея 6:10 говорится, да будет воля твоя как на земле, так и на небе. 자, 그리고 넷째로 하나님과 소통하는 기도하면 하나님께서 영광을 받으십니다. И четвертое, когда вы будете общаться с Богом в молитве, на вас будет сходить Божья слава. 요한복음 14장 13절에 예수 이름으로 기도하는 여러분들에게 하나님이 역사하시고 하나님이 영광을 받으십니다. А, От Иоанна 14:13, когда вы будете молиться именем Господа, тогда будет происходить Божье действие, и тогда Божья слава будет сходить на вас. 자, 이처럼 하나님과 소통하는 기도하면 하나님께서 능력을 주시고 또 승리하게 하시며 뜻을 이루시고 영광을 받으십니다. Таким образом, когда вы будете общаться с Богом в молитве, вы будете обретать Божью силу, будете побеждать в духовной борьбе, будете исполнять Божью волю, и на вас будет сходить Божья слава. 자, 그러므로 여러분이 염려하고 싶을 때 세상을 찾지 말고 사람들을 찾는 게 아니라 하나님과 소통하는 기도를 하시기 바랍니다. Поэтому вдруг, когда вы захотите о чем-то побеспокоиться, я желаю, чтобы вы не искали мир или людей, но чтобы вы вошли в молитву, общение с Богом. 자, 그러면 크게 세 번째로 하나님과 소통하는 기도를 어떻게 하면 될까요? И третье, что надо сделать для того, чтобы общаться с Богом в молитве? 오늘 이 시간 여러분이 이 내용 들으면서 마저 할 만한 일이 와도 그 생각에 빠지지 말고 하나님과 소통하는 기도하라는 거구나. 이렇게 마음에 담겼을 거예요. Поэтому, слушая содержание сегодняшней лекции, скорее всего, вы тоже примете решение, что вы не будете впадать в какие-то переживания, в волнения, но будете в молитве общаться с Богом. 하나님과 소통하는 목회자가 돼야 되고 또 하나님과 소통하는 중직자가 돼야 되는 겁니다. Вы должны быть пасторами, лидерами простых верующих, которые общаются с Богом. 그러면 하나님과 소통하는 기도를 어떻게 하면 됩니까? 세 가지로 여러분이 도전하시기 바랍니다. Которые имеют взаимопонимание с Богом. Тогда как молиться, чтобы иметь взаимопонимание с Богом, общаться с Богом? Я желаю, чтобы вы запомнили следующие три вещи. 자, 첫 번째로 말씀 안에 거하는 기도해야 됩니다. Первое, вы должны молиться за то, чтобы пребывать в Слове. 하나님은 그냥 여러분에게 나타나는 게 아니라 말씀을 통해 여러분에게 나타나시기 때문에 말씀 안에 거하는 기도하는 것이 하나님과 소통하는 기도입니다. Бог приходит к вам не просто так, Он приходит к вам через Слово. Поэтому для того, чтобы общаться с Богом в молитве, нужно молиться за то, чтобы пребывать в Слове. 모든 종교들은 다 기도의 행위를 합니다. Во всех религиях есть свои церемонии молитвы. 그런데 우리를 제외한 다른 종교들은 그냥 기도하거나 주문을 외우는 기도합니다. Но
Это не касается нас, но в других религиях они молятся, изучая какие-то там заклинания, какие-то тексты. 근데 우리의 기도는 그들과 다른 점이 뭐냐면 하나님의 말씀을 붙잡고 기도하는 것입니다. А чем наша молитва отличается от других религий? Мы молимся, взявшись за Божье Слово. 아까 말했듯이 요한복음 15장 7절에 말씀 안에 거하는 기도하면 하나님이 응답하신다는 거예요. А до этого мы тоже говорили от Иоанна 15:7. Когда мы будем пребывать в Божьем Слове, тогда Бог будет давать нам ответы. 그래서 여러분들 예배를 통해 하나님이 내게 주신 말씀을 붙잡고 기도하는 것이 바로 하나님과 소통하는 기도가 될 수 있습니다. Поэтому, когда вы будете держаться за слово, которое провозглашается через богослужение, когда вы будете молиться, тогда вы будете пребывать в общении с Богом. 자, 둘째로 믿음으로 하는 기도가 되어야 됩니다. И второе, надо молиться с верой. 마태복음 21장 22절에 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. Матфея 21:22 Иисус сказал: 너희가 기도할 때 믿고 구하는 것은 다 받으리라. «И все, чего не попросите в молитве с верою, получите». 하나님은 믿음으로 하는 기도를 들으시고 응답하십니다. А Бог слушает молитвы с верой, и Бог отвечает на такие молитвы. 그래서 여러분이 말씀 붙잡고 기도할 때 이 말씀은 하나님이 주신 말씀이고 하나님이 성취하실 말씀임을 믿고 기도하기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы когда вы молитесь, держась за слово, чтобы вы молились, веря в то, что это слово от Бога, и чтобы вы верили в то, что Бог непременно ответит на вашу молитву. 하나님이 기도하는 나와 지금 함께 하신다는 사실을 믿고 기도하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, когда вы молитесь, вы молились с верой в то, что Бог пребывает с вами вместе. 이렇게 믿음으로 하는 기도가 하나님과 소통하는 비밀입니다. А когда вы молитесь с верой, тогда вы пребываете в общении с Богом в молитве. 자, 세 번째는 뭐냐면 예수 이름으로 기도해야 됩니다. И третье, нужно молиться во имя Иисуса. 예수 이름은 귀신의 세력이 떠나가게 하는 이름이에요. Имя Иисуса– это имя, от которого отступают бесы. 예수 이름은 우리의 병을 치유하는 이름입니다. Имя Иисуса– это имя, которое исцеляет наши болезни. 그리고 예수 이름은 하나님이 응답하시는 이름입니다. Имя Иисуса– это имя, молясь которым мы получаем ответы на молитвы Богу. 하나님이 우리의 기도를 들으시고 응답하시는 비밀번호가 있어요. Есть такой тайный код, когда вот мы молимся и получаем ответы на молитвы. 그 비밀번호, 패스워드를 눌러야 기도 응답받거든요. То есть это пин-код, да, когда мы молимся, мы нажимаем на него, и тогда мы получаем ответ на молитву. 그 비밀번호가 뭐냐면 예수 그리스도 이름입니다. А что это за пин-код? Это имя Иисуса. 그래서 여러분이 하나님께 기도하면서 마지막 멘트가 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 아멘 하잖아요. И поэтому, когда мы молимся, то в завершении мы последнее, что говорим, что молились во имя Иисуса Христа. 그게 바로 비밀번호 누르는 것처럼 중요한 것입니다. А это имеет настолько важное значение, что как будто вы нажимаете пин-код. 요한복음 14장 6절에 예수 그리스도는 하나님을 만나는 길이라 그랬어요. От Иоанна 14:6 говорится, что Иисус Христос– это путь встречи с Богом. 요한복음 16장 24절에는 예수 이름으로 기도하면 예수님이 들으시고 응답하며 기쁨이 충만하게 된다고 하셨습니다. От Иоанна 16:24, когда вы молитесь, Иисус слышит вашу молитву, Он отвечает, и тогда ваша радость становится совершенной.
이렇게 저와 여러분은 하나님과 소통하는 기도를 해야 되는데 그 방법이 세 가지입니다. Таким образом, когда мы молимся, мы общаемся с Богом. И в чем заключается тайна такого взаимопонимания с Богом? Есть три пункта. 말씀을 붙잡은 기도, 믿음으로 하는 기도, 또 예수 이름으로 하는 기도. Какая это молитва? Это когда мы молимся за пребывание в Слове, молимся с верой и молимся во имя Иисуса. 이 세 가지를 기억하며 여러분이 기도하는 여러분 되기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы молились, всегда помня о этих трех пунктах. 그러면 여러분에게 있는 문제는 하나님의 답을 찾게 될 것입니다. И тогда в проблемах, которые приходят к вам, вы сможете найти ответ. 사람 때문에 찾아오는 갈등은 이렇게 하면 여러분이 갱신하게 될 것입니다. А в проблемах, в человеческих отношениях вы сможете обновиться. 혹 여러분에게 위기가 왔다 하더라도 이렇게 하나님과 소통하는 기도하면 그 위기는 기회가 될 것입니다. И вдруг, даже если к вам придет кризис, если вы будете в молитве общаться с Богом, то этот кризис превратится в шанс. 이렇게 하나님과 소통하는 기도로 하나님의 응답받는 우리 모든 전도자 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы общались с Богом в молитве, чтобы вы получали ответы. 예, 기도하고 세 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и завершим третью лекцию. 하나님 아버지 우리에게 기도의 축복을 주심을 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что Ты дал нам благословение молитвы. 하나님과 소통하는 기도를 통하여 하나님의 응답받으며 하나님께 영광 돌리는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Бог, Ты благослови нас, чтобы через общение с Тобой в молитве мы получали ответы, чтобы мы прославляли Твое имя. 말씀을 붙잡고 믿음으로 기도하며 예수 그리스도의 이름을 붙잡고 기도하는 우리 모두 되게 하여 주시옵소서. Благослови нас, чтобы мы молились, держась за Божье Слово, чтобы мы молились с верой. 모든 염려할 만한 모든 문제들도 합력하여 선을 이루는 응답받게 하여 주시옵소서. Помоги нам получить ответ, что все содействует ко благу. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 자, 여덟 번째 시간 제목은 예수 그리스도의 교회입니다. Тема восьмой лекции– это Церковь Иисуса Христа. 이 시간은 교회의 의미와 기능과 사명에 대해서 붙잡는 시간이 되어야겠습니다. А сейчас будем говорить о значении Церкви, функции и призвании Церкви. 자, 먼저 첫 번째로 교회의 의미는 무엇일까요? Первое, что такое Церковь? 교회를 헬라어로 에클레시아라고 합니다. С греческого языка слово «церковь» переводится как «экклесия». 그 뜻은 뭐냐면 하나님이 선택한 백성들의 모임이란 뜻입니다. А что это означает? Это собрание избранных Богом людей. 우리가 하나님을 선택한 것이 아니고 하나님이 우리를 택하여 부르셨습니다. Не мы избрали Бога, а Бог избрал и призвал нас. 마찬가지로 우리가 다니는 교회도 우리가 선택해서 가는 것 같지만 하나님이 우리를 그 교회로 인도하신 것입니다. Таким же образом, церковь, в которую мы сейчас ходим, мы думаем, что мы выбрали. На самом деле Бог привел нас в эту церковь. 교회는 사람이 세운 것이 아니고 하나님이 세우신 교회입니다. А церковь ставит не человек, церковь ставит Бог. 예수님이 마태복음 16장 18절에 이렇게 말씀하셨습니다. Матфея 16:18 Иисус сказал: 내가 반석 위에 내 교회를 세우리라. «На семь камней я создам церковь мою». 또 사도행전 20장 28절에는 교회는 하나님이
자기의 피로 사신 교회라 그랬습니다. Деяние 20:28 говорится, что церковь куплена кровью Господа. 그래서 교회의 머리는 예수 그리스도십니다. И поэтому глава церкви– это Иисус Христос. 교회의 주인도 예수 그리스도십니다. Хозяин, господин церкви– это Иисус Христос. 목사가 주인된 교회는 분열되는 일이 자꾸 생기지만 그리스도가 주인되는 교회는 복음으로 원네스가 되도록 성령께서 역사하십니다. В церкви, в которой пастор является хозяином, происходит постоянное разделение. Но в церкви, в которой хозяином является Христос, постоянно происходит действие единства, oneness. 그렇다고 하나님이 주인이라고 해서 우리가 교회에 대해서 손님처럼 행동하면 안 됩니다. И если Бог хозяин церкви, то это не значит, что мы должны быть как гости. 교회의 주인 되신 분이 내 인생의 주인 되신 하나님이기 때문에 우리는 교회에 대해서 교회의 주인 되신 분이 내 인생의 주인 되신 하나님이기 때문에 우리는 교회에 대해서 주인의식을 가지고 교회 살리는 주역이 되어야 되는 것입니다. Бог– это хозяин моей жизни. Таким же образом, Бог является хозяином церкви. И поэтому, находясь в церкви, мы не должны быть как гости, но мы должны делать все для того, чтобы оживотворять церковь. 자, 교회는 크게 무형 교회와 유형 교회로 나눠집니다. А церковь есть видимая и невидимая. 보이지 않는 교회와 보이는 교회로 나눠지는 거예요. То есть церковь есть видимая и невидимая. 무형 교회는 보이지 않는 교회로서 구원받은 성도가 바로 무형 교회입니다. Спасенные Божьи чада– это невидимая церковь. 고린도전서 3장 16절에 하나님의 성령이 내주하시는 여러분 한 사람 한 사람이 바로 무형 교회입니다. 1 Коринфянам 3:16. В каждом из вас пребывает Божий Дух. Вы, каждый из вас, является невидимой церковью. 자, 유형 교회는 보이는 교회로서 구원받은 성도들의 모임이 바로 유형 교회입니다. А видимая церковь– это собрание спасенных верующих людей. 예수님은 마태복음 18장 20절에 내 이름으로 모인 곳에 나도 그들 중에 있다 그랬습니다. Матфея 18:20, где двое или трое собраны во имя Мое, я посреди них. 구원받은 성도들이 모여서 예배하는 모임이 바로 유형 교회인 것입니다. Собрание спасенных верующих– это видимая церковь. 그리고 이런 무형 교회와 유형 교회를 연결하는 다리 역할하는 교회가 바로 현장 교회입니다. И также церковь, которая выполняет роль моста между невидимой церковью и видимой церковью, это церковь на месте действия. 여러분이 있는 현장에서 말씀 운동이 일어난다면 그게 바로 유형 교회와 무형 교회를 연결하는 현장 교회라고 할 수 있어요. Можно так сказать, что если на вашем месте действия происходит движение слова, то это есть церковь на месте действия, которая выполняет роль моста, которая соединяет невидимую и видимую церкви. 자, 크게 두 번째로 교회의 기능입니다. Второе– функция церкви. 교회에는 네 가지의 기능이 있습니다. Есть 4 функции церкви. 첫 번째로 예배입니다. Первое– это богослужение. 요한복음 4장 23절과 24절에 보면 하나님은 하나님께 영과 진리로 예배하는 자를 찾으십니다. От Иоанна 4, 23-24 говорится, что Бог ищет истинных поклонников, которые будут поклоняться в духе и истине. 그래서 영이신 하나님께 영과 진리로 예배 드리는 것이 교회의 첫 번째 기능입니다. Бог есть дух, и поклоняться Ему должны в духе и истине. Это богослужение, это есть первая функция церкви. 사도행전 2장 42절에 초대교회 성도들은 예배 승리했는데 사도의 가르침을 받아 서로 교제하고 떡을 떼며 오로지 기도하기에 힘썼습니다.
Деяние 2:42. Ранее церковь имела победу, имела успех на богослужении, и говорится, что они пребывали в учении апостолов, преломлении хлеба, в общении и в молитвах и молениях. 자, 교회의 두 번째 기능은 전도와 선교입니다. Вторая функция церкви– это проповедование и миссионерство. 고린도전서 1장 21절에 보니까 하나님은 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨다고 했습니다. 1 Коринфянам 1:21 говорится, что Богу благоугодно юродством проповеди спасти верующих. 하나님이 직접 불신자에게 나타나 가지고 영혼 구원하는 게 아니고 교회들을 통해서 성도들을 통해서 복음을 듣고 구원받게 하시는 것입니다. а, Бог не является сам к неверующим и не приводит их к спасению, но Бог приводит неверующих к спасению, приводит к тому, чтобы они услышали благую весть через верующих, через церковь. 마태복음 28장 18절에서 20절은 부활하신 예수님이 교회에 주신 사명입니다. Матфея 28, 18, 20– это призвание, которое воскресший Господь дал церкви. 모든 족속으로 가서 제자를 삼아 세례를 주고 가르쳐 지키라 하셨습니다. Идите ко всем народам, учите их, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. 이때에 하늘과 땅의 모든 것에 가지신 그리스도께서 세상 끝날까지 함께 하신다고 했습니다. А Христос, который имеет всю власть на небе, на земле, обещал, что прибудет вместе с нами во все дни до скончания века. 전도와 선교가 사라진 교회는 화석처럼 굳어버립니다. А в церкви, в которой нет проповедования миссионерства, становится как камень, окаменелый становится. 전도와 선교가 사라진 교회는 복음이 변질되고 상실됩니다. А в церкви, в которой нет проповедования миссионерства, искажается благая весть и исчезает. 그러나 전도와 선교가 진행되는 교회는 예수 생명과 예수 능력의 교회인 것입니다. Но церковь, в которой есть проповедование миссионерства, это церковь, в которой есть жизнь и сила Иисуса. 이처럼 전도하고 선교하는 것이 교회의 두 번째 기능이라 할 수 있습니다. Таким образом, можно сказать, что проповедование миссионерства– это вторая функция церкви. 저도 이번 주 주일날 교회에서 성도들한테 이렇게 얘기했습니다. На этом воскресном богослужении верующим я сказал, 이번 주에 제가 중앙아시아 연합신학교 사역을 합니다. на этой неделе я буду проводить служение в Центральноазиатской духовной семинарии. 저 혼자만의 선교가 아니라 온 성도들의 기도 속에서 함께하는 선교가 되도록 모두 기도하시기 바랍니다. И я сказал, что это миссионерство, не которым только я лично занимаюсь. Я желаю, чтобы это миссионерство было в каждом из вас. Поэтому я желаю, чтобы вы все вместе молились за это. 항상 전도하는 교회, 선교하는 교회를 놓고 기도하고 있습니다. Мы постоянно молимся за церковь, которая идет на проповедование и миссионерство. 이처럼 전도와 선교하는 게 교회의 두 번째 기능이라고 할 수 있는 겁니다. Проповедование и миссионерство– это вторая функция церкви. 자, 세 번째는 양육입니다. Третье– это воспитание. 바울은 디모데에게 디모데전서 4장 12절 13절에 이렇게 말했습니다. Павел сказал Тимофею, 1 Тимофея 4, 12, 13. 믿는 자의 본이 되어서 읽는 것과 권하는 것과 가르치는 것에 전념하라. Но будь образцом для верных в слове, в житии, в любви, в духе, в вере, в чистоте. 이 말씀은 우리 성도들을 복음의 말씀으로 잘 양육하라는 뜻입니다. О чем здесь говорится? О том, что мы должны в благой вести воспитывать верующих. 구원받은 성도가 교회 안에서 신앙이 성장하고 제자로 세워지도록 양육되는 것이 교회의 세 번째 기능입니다.
А третья функция церкви– это воспитание для того, чтобы спасенные верующие могли укрепляться в вере, чтобы становились учениками. 그래서 여러분들 교회에 처음 오는 새신자들이 복음의 말씀으로 잘 양육받아서 제자로 세워지기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы, когда в вашу церковь будут приходить новообращенные, чтобы вы могли проводить с ними воспитание в благой вести, чтобы у них возрастала вера, чтобы они становились учениками. 자, 네 번째는 봉사입니다. И четвертая функция церкви– это служение. 에베소서 4장 12절에 성도를 온전하게 하여 봉사의 일을 하게 하며 그리스도의 몸을 세우려 하심이라. К Ефесянам 4:12 говорится, к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. 교회 안에서 봉사하고 헌신하는 것이 그리스도의 몸을 온전하게 세우는 길이 됩니다. Служение и самоотверженность внутри церкви служат для созидания тела Христова. 교회에서 목사님이 말씀을 잘 전하는 것도 은사이지만 성가대로 찬양하고 또 성도들을 위해서 음식을 준비하고 예배 위원을 잘 하는 것도 다 하나님이 주신 은사입니다. Конечно, когда пастор хорошо передает проповедь, это тоже дар Святого Духа, но также, когда прославляет хор, когда верующие готовят еду для других верующих, это тоже дары Святого Духа. 하나님이 주신 은사로 그리스도의 몸을 세우는 자가 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы могли быть такими людьми, которые созидают тело Христово, потому что это тоже дар Святого Духа. 그것이 바로 교회의 네 번째 기능입니다. Это и есть четвертая функция церкви. 고린도전서 4장 1절과 2절에 보니까 사람이 마땅히 우리를 그리스도의 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 자로 여긴다고 했습니다. 1 Коринфянам 4:1 говорится, каждый должен разуметь нас, как служителей Христовых и домостроителей тайн Божьих. 그리고 맡은 자에게 구할 것은 충성이라 그랬습니다. А во втором стихе говорится, от домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. 여러분은 사람 앞에 충성하는 것이 아니라 하나님 앞에 충성하는 자세로 봉사와 헌신하는 여러분 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были верными не перед людьми, но чтобы, будучи верными перед Богом, вы могли служить церкви и проявлять самоотверженность. 자, 세 번째로 교회의 사명이 있습니다. А третье– это призвание церкви. 교회는 세 가지의 사명을 늘 실천해야 됩니다. А церковь всегда должна практиковать три призвания. 첫째로 진리를 수호하는 것입니다. Первое– это защита истины. 진리를 수호한단 말은 이 복음이 변질되지 않도록 지키는 것입니다. То есть что такое защита истины? Нам нужно постоянно оберегать, охранять благую весть, которую постоянно пытаются деградировать. 우리는 감사하게도 초대교회 이후로 지금까지 복음이 변질되지 않도록 붙잡았습니다. Большая благодарность Богу за то, что со времен ранней церкви мы можем держаться за благую весть, которая не деградировала. 오직 예수만이 그리스도라는 복음을 우리는 변질되지 않도록 붙잡아야 됩니다. И поэтому мы должны держаться за только Иисуса Христа, только благую весть, которая не деградировала. 주님이 다시 오실 때까지 세계복음화되는 그날까지 예수는 그리스도라는 복음이 변질되지 않도록 지키는 것이 교회의 사명입니다. Призвание церкви заключается в том, что церковь до Дня Господа, до Дня совершения всемирной евангелизации должна защищать истину, защищать благую весть, чтобы она не деградировала. 디모데전서 3장 15절에 보면 이 집은 살아계신 하나님의 교회요 진리의 기둥과 터라 그랬습니다. По 1 Тимофею 3:15 говорится, что Дом Божий, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины.
여러분의 교회는 살아계신 하나님의 교회고 진리의 기둥과 터이기 때문에 진리를 수호해야 되는 것입니다. А ваша церковь– это церковь живого Бога, столб и утверждение истины. И поэтому вы должны постоянно защищать, оберегать эту истину. 자, 교회의 두 번째 사명은 그리스도의 대사가 되는 것입니다. А второе призвание церкви– это то, что церковь должна стать посланником Христа. 교회 안에서도 그리스도가 증거되어야 되고 교회 밖에서도 그리스도가 증거되어야 됩니다. А внутри церкви мы должны свидетельствовать о Христе, но также вне церкви мы тоже должны свидетельствовать только о Христе. 교회는 그리스도의 삼중직이 실현되는 곳입니다. А церковь– это место претворения трех должностей Христа. 하나님을 떠난 자들이 하나님을 만나게 하는 선지자의 역할을 하고요. Церковь должна выполнять роль пророка, которая показывает путь встречи с Богом людям, которые отделились от Бога. 죄에 빠져 있는 자들을 죄에서 해방하게 하는 제사장의 역할을 하고요. Также церковь должна выполнять роль первосвященника, которая освобождает людей, которые находятся в грехах. 마귀의 권세를 깨뜨리고 꺾는 왕의 역할을 교회가 하는 것입니다. И также церковь должна выполнять роль царей, которые сокрушают дела дьявола. 그래서 교회가 그리스도 복음을 놓치면 그리스도의 대사의 역할을 할 수 없지만 그리스도의 복음을 붙잡으면 대사의 역할을 제대로 할 수 있습니다. Поэтому, если церковь упустит благую весть, она не будет выполнять роль посланников Христа. Но если церковь возьмется за благую весть, то церковь сможет выполнить призвание посланника Христа. 베드로전서 2장 9절에 너희는 왕 같은 제사장이요 그리스도의 빛을 선포하는 선지자라고 그랬습니다. 1 Петра 2:9 говорится, что вы царственное священство, что вы призваны возвещать совершенство призвавшего вас. 여러분 한 명 한 명이 그리스도의 대사로서의 무형교회며 또 여러분의 교회가 그리스도의 대사 역할을 하는 유형교회인 것입니다. Каждый из вас является невидимой церковью, каждый из вас является посланником Христа, а ваша церковь– это видимая церковь, которая также выполняет роль посланника Христа. 자, 마지막 세 번째 교회의 사명은 세계 선교를 하는 것입니다. И третье призвание церкви– это всемирное миссионерство. 하나님은 세계복음화를 명하시고 그 사명을 누구에게 맡기셨냐면 교회에 맡기셨습니다. Бог велит совершать евангелизацию мира, и это призвание, кому Бог дает, кого наделяет этим призванием, это церковь. 요한복음 20장 21절에 보면 아버지께서 나를 보내신 것 같이 나도 너희를 보내노라. От Иоанна 20:21 говорится, как Отец послал меня, так и я посылаю вас. 하나님께서 그리스도를 이 땅에 보내셨듯이 그리스도께서 우리를 세상에 선교하러 보내셨는데 그 사명을 복음 가진 우리 교회에 주신 것입니다. Бог послал на эту землю Христа, а Христос посылает нас на всемирное миссионерство. А всемирное миссионерство– это есть призвание церкви. 마태복음 24장 14절에 보니까 이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되고 그제야 끝이 온다 그랬습니다. У Матфея 24:14 говорится, что когда Евангелие Царствия будет передано до края земли, тогда настанет конец. 세계 복음화가 되는 그날까지 세계 선교의 사명을 잘 감당하는 여러분들의 교회가 모두 되시기를 바랍니다. А я желаю, чтобы ваши церкви до дня совершения всемирной евангелизации выполняли призвание всемирного миссионерства. 이처럼 교회는 오직 복음의 진리를 수호하고 그리스도의 대사가 되고 세계 선교하는 것이 바로 사명입니다. Таким образом, защита истины, посланник Христа, всемирное миссионерство– это и есть призвание церкви.
그 사명을 일심전심 지속으로 붙잡는 여러분들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы держались за это призвание единым сердцем, с полным сердцем и с постоянством. 자, 그래서 결론적으로 하나님의 절대 언약은 영원한 언약 그리스도를 붙잡고 시대적 언약 세계복음화를 이루는 것입니다. И в заключение я желаю, чтобы вы всегда держались за абсолютный Божий завет, чтобы вы могли притворять в жизнь вечный завет– это Христос, и эпохальный завет– это всемирная евангелизация. 이 그리스도와 세계복음화가 저와 여러분의 평생의 언약이 되어야 됩니다. Христос и всемирная евангелизация для нас должны стать заветом на всю жизнь. 이 언약을 붙잡은 여러분의 직업이 되어야 되고 이 언약을 붙잡은 여러분의 직분이 되어야 됩니다. И с этим заветом вы должны получать свою духовную должность и идти также на свою работу. 어떠한 상황이 와도 또 어떠한 문제가 와도 이 절대 언약에 흔들리지 않고 일심전심 지속하는 전도제자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы ни в каких обстоятельствах и проблемах вы не колебались, но чтобы вы держались за этот абсолютный завет с единым сердцем, с полным сердцем и с постоянством. 기도하고 마치도록 하겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지, 우리에게 교회의 축복을 주심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что дал нам благословение Церкви. 우리들의 교회를 통해 진리를 수호하고 그리스도의 대사가 되며 세계 선교하는 교회가 되게 하여 주옵소서. Благослови наши церкви, чтобы мы могли защищать истину, чтобы стали посланниками Христа, чтобы могли совершать всемирное миссионерство. 하나님의 절대 언약인 그리스도와 세계복음화를 우리의 평생의 언약으로 붙잡고 일심전심 지속하게 하여 주시옵소서. Помоги нам взяться за абсолютный завет, за Христа и всемирную евангелизацию и держаться за Него как за завет всей жизни с единым сердцем, с полным сердцем и с постоянством. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 아멘.